Степан Кадасников, ветер войны. Как много было тех героев, что не лез имена, навеки взяла с собой свой край неведом война. Они сложились беззаветно, потлом последним берегли. Времена приносят ветру, печальным ветром до войны. Волой слышно на поле боя, через десятки минных лет. Не клой меня, не клой, Коля, из твоих рук лакет свет. А Коля в этом тихом поле и жить не станет никогда. Из горький ветер нам напомнит сластный раз. Сегодня мало кто заплачет, сидя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, оставив в памяти война. И русское родное поле, где носит ветер имена.